Свойства Сибит. Сибит – это газобетон автоклавного твердения, материал для быстрого и легкого возведения конструкций, любых зданий и сооружений. Блоки Сибит бывают разного размера, разной толщины, начиная от 10 см, заканчивая 40 см. Вы можете выбрать любой нужный размер для необходимой вам стены. Газобетонный блок Сибит позволит решить любые вопросы по теплотехнике зданий. За газобетонным блоком Сибит приходите к нам в бизнес-логистику в наш шоурум на Карла Маркса 63.